Ребята, посмотрите, почему все вокруг стало серым? Где же все цвета? Это очень странно. Давайте искать цвета. Может быть, они где-то спрятались? Нужно внимательно посмотреть вокруг. Ой, смотрите! Ребята, какой это цвет? Это красный цвет. Смотрите, цвета начинают возвращаться. Я нашел цвет. Ребята, скажите, какой это цвет? Теперь живой стал немного ярче. Посмотрите на этот шар. Какой это цвет? Это синий цвет. Небо снова стало голубым. Простите, это я случайно спрятал цвета. Так вот, где они были. Сегодня мы нашли цвета! Красный и синий. Теперь мы знаем цвета!